Друзья, всем привет! Вот этот стук, он меня достал уже, если честно говоря. Решил я все-таки выяснить, в чем проблема этого стука, причина, где она есть. Менял я распредвал, клапана регулировал, ничего не помогло. Я думаю, либо палец, что-то нет таких, или выработка поршня от стенки цилиндра болтается. Короче говоря, хочу капиталить я движок. Кому интересно, смотрите, в чем была причина стука.